Так, здравствуйте, мои дорогие. С вами сегодня я, Марина, ваш таролог-проводник. Всех спонсоров благодарю. Прошу Вселенную дать вам в 1000 раз больше того, что вы даете мне. Всех, всех, всех благодарю за ваши лайки, комментарии, продвижение моего канала. Вот. Буду делать расклад сегодня. А расклад сегодня будет на отношениях. Так. Бежит, стучит, на пороге стоит. Кто на пороге стоит? Стучит. Выходи, расскажи нам, хотим знать, что нас ждет. Кто на пороге нас ждет? Так, смотрим. Так. Новый человек на пороге ждет. Понятно? Начинаем все по-новому. Вот. Начало. Действия будут холодные, решительные. Так, кто ждет? Кто это? Паш, мои дорогие. Ну, честный человек. Учится. Учится. Так, подглядывает за вами. У кого-то на расстоянии находится. Даже на очень большом расстоянии. Мечтаете, чтобы в вашу жизнь пришел рай. Гармония. Гармоничные отношения вы хотите. Так, стучит. Кто к нам стучит? Ждем. Слушаю, кто? Так, пришли сами высшие силы. Что хотят сказать? Сильный, говорят, ты стала, моя дорогая. Мы очень рады за тебя. Сила внутренняя у тебя очень-очень возросла. Так, еще пришел. Ценный человек ваш пришел. Пентаклевый король. Единственное, хочу сказать, эти люди, они очень материальные, понимаете? И рассматривают всех, ну, не знаю, как-то вот они в свою сторону, что ли. Ну, да, в свою сторону. Такие они вот властные. Ну, говорят. Еще на пороге к вам идет друг ваш. Будущий друг. Вы еще его не знаете. Так. Как будет проявляться? Смотрите, как. Друг будет проявляться очень мощно. Ответственный, кстати, человек. Может даже быть вашим мужем. Но не сразу. Скажу вам. Вот и вы. А вы у нас находитесь в жезловой ипостаси. Такая вот страстная, красивая. Ну, это здорово. Так, что? Говорят, что у вас начинается новый этап в вашей жизни. Какой? На развилке стоите. Я так понимаю, будете выбирать из двух мужчин одного. Да, будете выбирать точно. Любовь, говорят, выберите. Угу. Близкие отношения вы хотите. Шанс есть. Шанс дается. Нам и показали, что он есть. А вы еще думаете, а нафига он мне нужен? Мне и так прекрасно живется. Я самодостаточный человек. У меня все есть, что необходимо. Вот так вот. Так. Ну, дальше-то что? Вот такой конкуренции, говорите, нафиг не надо. Не хочу.
Надоело. Хочу вот таких отношений, видите? Хочу утонуть в эмоциях, в любви. Хочу в опьянении влюбиться. Вот. Не нужны мне эти выдачи, как бедному. Я не хочу, говорите. Вот этот кубковый король тут у нас. Что он у нас говорит, приходит, что с ним? Вот и выбор. Кубковый король. И, видите, пентаклевые и кубковые будете выбирать между ними. Так, чего он-то у нас хочет? Ну, девчонки, кубковый хочет, чтобы вы стали его женой. Любит вас, чтобы вы стали матерью его детей. Действовать будет решительно, говорят. Активничать будет. Вот этих вот эмоций, которые не дает вам ваш материальный человек, он будет давать вам через край. Стабильный, говорит, будет проявляться стабильненько. Так, надо жить, говорит, с умом. Для семьи, для любви, для детей, для жены. Такой. Так, разрушить надо что? И начать с нуля. Что разрушить надо? Любимую работу, говорят, надо найти. Про работу здесь вам стучат, говорят. Разрушьте все, что не нравится вам. Начните все сначала. Любимая работа у вас на пороге. Денежная. Так. Любовь ждет вас, мои хорошие. Единственное, говорят, надо маленько постараться. На расстоянии пока еще. Вот. Судьба. Судьбоносные перемены, говорят. На конце колоды, видите, все будет по справедливости. Влюбленные будете. Так вот. Единственное, вы еще сомневаетесь, брать шанс или нет. Боитесь, мои хорошие, что у вас обманут. Так, сейчас возьму колоду, попрошу высшие силы подсказочку для нас. Ну-ка, подскажите нам, пожалуйста. Будем очень благодарны. Покормим птичек и кошечек бездомных. Так, говорят, действуйте. Не бойтесь конкуренции. Вот. Ценность ваша в ваших руках. Все сможете. Маковый. Сможете все. Императоры, говорят, вас ждет. Ваш муж и любимый ваш. Сможете все, все в ваших руках. Так. Перемены будут точно. Вот. Такой расклад я вам сделала, мои дорогие. До свидания, мои хорошие. Единственное, прошу вас, говорю вам, расклад общий, пожалуйста, повнимательней. В омут с головой бросаться не надо. Если человек просит у вас денег, не давать. Когда мужчина просит денег, не нужен такой мужчина. Будьте благоразумными. Не идите на поводу у мошенников. Сейчас их развелось. Пруд пруди. Думайте головой, вы можете, вы все сможете. И выберите того, кто нужен вам. До свидания, мои дорогие. Всех люблю. Пока-пока.